Здравствуйте, меня зовут Елена Баженова, я рада вас приветствовать у себя в гостях. Сегодня у меня рецепт заготовки из моркови. Называется морковная икра «Зайка». Для многих, как и для меня, это рецепт из детства. Такой эконом-вариант, который готовили еще наши мамы и бабушки. Итак, нам понадобится морковь. Это может быть вот разная такая морковка, которая вроде бы как не совсем красивая. Да? Сюда красивая даже не нужна. Лук, лавровый лист, чеснок, перец молотый, соль, томатная паста, томатный соус. У меня томатная паста домашнего приготовления, вода и растительное масло. Подготавливаем лук. Предварительно ставим на разогрев сковороду. Наливаем немножко растительного масла. Будем лук слегка обжаривать. И нарезаем лук, вот так, не крупный. Вот если у меня лук мелкий, то я его вот еще на 3 части тут делю. Пересыпаем в разогретую сковороду. И обжариваем лук где-то в течение 5 минут. Натираем на крупной терке морковь. Наливаем в посуду оставшуюся часть растительного масла в разогретую кастрюльку. И пересыпаем сюда морковь натертую. И тоже ее слегка пассируем на растительном масле. Соединяем томатную пасту с водой. У нас такая жидкая сметана должна получиться. И теперь вот уже лук постоял, у нас попассеровался. Добавляем сюда вот эту смесь. Оставляем часть для моркови. Накрываем крышкой и тушим до мягкости лука. Минут через 5 мы в морковь добавляем вторую половину соуса. И сюда мы еще добавим водички, так как у нас моркови было больше, чем лука. И водичку мы добавляем, смотрим просто вот по консистенции. Если совсем сухо, морковь все-таки вот она объемная, более сухая, то еще добавим водички. Да, я добавлю еще, наверное, все ее и вылью. Перемешиваем. Накрываем крышкой и тушим до мягкости моркови. Лук значительно быстрее приготовился моркови, поэтому я уже его отключила. Вот он такой получается. Морковь, в принципе, тоже готова. Главное, чтобы она была мягенькая. Можно даже попробовать. Если не хрустит, значит морковь готова. Так, теперь отключаем нагрев. Перекладываем лук к моркови. Добавляем соль по вкусу. Не стесняйтесь пробовать. Вы же готовите для себя. Перец. Лавровый лист. Так, сейчас я перчика добавлю. Пока на этом этапе перемешаем. Лавровый лист положила, а кашу я теперь мешать буду. Так, хорошо. Хорошо перемешаем, чтобы лук соединялся с морковкой. Выдавливаем через пресс чеснок. И снова все хорошо перемешиваем. Все хорошо перемешали. Сюда можно по вкусу добавлять кориандр, мускатный орех или душистый горошек. Ну, кто что любит. Теперь перекладываем в жаропрочную посуду. У нас получилась тушеная морковь. А нам все-таки нужно сделать икру, поэтому будем
томить в духовке. Вот так немножко утрамбовываем. Готово. Теперь фольгу, если у вас есть крышка, тоже замечательно. Закрепляем фольгу. И ставим в духовку. Духовку я только включила на нагрев, то есть она еще не разогрета. Самый минимальный огонь, где-то 130-150 градусов. И томим в течение 40-50 минут. Икра готова. Вот, смотрим. Она еще такая горячая, у меня даже видно. Берем хлебушек. Возьму так снизу. И снимаю пробу. Горячо и вкусно. Вкус детства. Если вы хотите такую икру заготовить, ну, допустим, на зиму, да, вы раскладываете ее по стерильным баночкам и храните в холодном месте. Готовьте с удовольствием и приятного вам аппетита! Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить новые интересные рецепты.